Хочу себе котенка. Лол, зачем? Ну как зачем? Я буду его гладить, кормить, любить, спать с ним буду. А знаешь что? Что? Мяу. That first beat is right on time, right on top. Like they say, that, they say, that, like they say, that. Tell your wife be the suit, oops, blood gang. Ain't say a thing, catch a leaf stain. Ладно, объявляйте в розыск 16-летнюю рыжеволосую девушку. Еще приметы есть? 160 сантиметров, зеленые глаза, светлая кожа и волосы у нее янтарного оттенка. Точно? Да. Иди-ка сюда. Какого черта ты все еще здесь? Ну, а как? Хочешь, я буду твоим парнем? Я не знаю. А ты высокий? Встань спиной ко мне. Чего? Вот так, дурень. Так ты будешь моей девушкой? А ты купишь у меня лечение? Мне нравятся девочки, мне нравятся мальчики, мне нравится... Просто хорошо пожрать. Не зазнавайся. Ты, конечно, мне снишься каждый день и каждую ночь, но не зазнавайся. Я не побегу за тобой, только когда ты пальцем поманишь. Но если поманишь, то побегу. Сегодня проходила тест на шизофрению. Ну так, ради интереса. И первый вопрос. Разговариваете ли вы с котом? Ёпта, да я с ним советую. I will fucking destroy your bloodline, you fucking bitch! Ты мне футболку порвал. А ты мне сломал нос. Дважды. Он зажил, и ты снова его сломал. Два раза. Здрасте, мальчики, скучаем? Не хотите что-то к чаю? Нету чая, не беда, у меня полно добра. Подстаканники, журналы, просто индийский манго к чаю. Хочешь водки? Ну уж нет. Знаешь, чей это ответ? Может, пиво? Нет, спасибо. А закуски тоже мимо? Золотой. Не смотри в мои глаза, ты не увидишь них. Ваш билетик? Мой билетик. Ваш билетик? Мой билетик. Вы что, больной? А вы что, доктор? Ваш билетик? Мой билетик. Да что вы все заладили, других слов не знаете? Знаю, полис. Мамулечка. А почему, если ребенок выпьет бутылочку, ляжет спать, все говорят, что это мило? А если я выпью бутылочку и лягу спать, все говорят, что я алкашня. Как ты думаешь, я толстая? Чё? Просто все говорят, что я толстая. Шли всех на***, ты прекрасна. А ты умеешь делать комплименты. Ну да.